Всем привет, я Дима Талиб. Хочу представить вашему вниманию очередную ГС-500Е. Сейчас я его заглушу, еще раз заведу, сделаю вот так. Опять заглушу, опять заведу, чтобы было понятно, что мотоцикл в отличном состоянии. Вот. Двигатель его в превосходном состоянии, учитывая его годы. Вот. В общем-то у него небольшой пробег. Вот. И после этого я так камерой со всех сторон зайду. То есть, наверное, это видео оно будет больше как бы коммерческое, применительно вот конкретно к этой модели, к этому мотоциклу. Вот вы видите, что он так симпатичненько раскрашенный. Почему? Потому что я уже не один раз рассказывал. Вот, до этого снято, вы видели, достаточно видео. И прошло через мои руки много представителей вот этой вот славной модели GS500E. Я люблю этот мотоцикл. Мне очень жаль, что я не могу ездить на таком мотоцикле, потому что он для меня маловат. Вот я сижу вот так вот на нем. Вот. Ну, когда-то немножко я ездил, то есть в пределах города. Вот, поэтому представление как бы имею. Вот. Так, еще раз завожу, показываю. Немножко поработает на холостых оборотах. Вот. Со всех сторон я камерой зайду. Конечно, камера не передает звучание, вот, но вот, я могу сказать, что состояние техническое, вот, мотор, все остальное здесь выше всяких вот, похвал. Газ он держит очень устойчиво, на холодную даже после долгого стояния вот, он завелся сразу, хотя надо отметить, что в общем-то здесь норма в Германии, когда мотоциклы хранятся в условиях лучше, чем у нас некоторые живут. Вот я еще раз делаю трум, вот, и выключаю его. На фотографиях будет лучше видно, я постараюсь хорошо так сфотографировать. То есть у этого мотоцикла такой, ну, наверное, бюджетная, но качественная аэрография. Тема, конечно, мне это не особо близка. Тут колючие проволоки, черепа, тут вот, значит, такая вот тетя с косой. Вот, ну, наверное, есть люди, которым как бы нравится такая тематика, которая даже на себе такое лупит. Вот. Но это как бы не тема для этой дискуссии. Но вот по моему представлению аэрография как бы сделана достаточно качественно. Вот. То есть это не кустарные там наклейки какие-то. Вот так. Значит, мотоцикл этот пользовались им бережно. Вот. Хранили его тоже бережно. Вот. Ездили на нем не часто. У него пробег 45 705 километров. То есть если вот приблизить поближе, там вот внизу места, то там видна пылюка такая. То есть следов потеков масла, еще чего-то у него нету у этого мотоцикла. Он специально к продаже вот, не готовился. То есть его предыдущий хозяин, значит, дал мне комплект резинок на передний суппорт, сказал, что он течет. Вот. Он сказал, что он не работает. Он сказал, что он не работает передний суппорт. Говорит, надо менять у него, говорит, все резинки. Вот. Но я резинки, конечно, взял с благодарностью, все сальнички. Но в итоге оказалось, что там просто не было тормозной жидкости. То есть не было уровня тормозной жидкости, оно было завоздушенное. Вот, то есть спасибо доброму немцу, я прокачал, и вот оно все отлично работает. Вы видите, я сюда вот доехал. Видео тестирования там поездок по немецким чигирям я снимать не буду. Я думаю, что достаточно моего слова, вот, того, что ездит он превосходно.
Вот, и тот, кто будет его покупать, сможет в этом убедиться. На этом мотоцикле, вот вы видите, стоит такой, с моей точки зрения, очень ценный наворот. Это классический руль. Вот, по моему мнению, вот этой модели все у нее хорошо, но на нее по заводу ставились клипоны, и лично мне не нравилось так. То есть модель сделана для того, чтобы ехать ровно. Клипоны придавали вам такую немножко псевдоспортивность, которая как коровье седло здесь шло. Вот с таким рулем вот этот мотоцикл сразу становится, и лучше он смотрится, и ценность его именно как вот мотоцикла для поездок, что сидишь себе ровненько, все удобно, но сразу увеличивается. Вот. Стоит вот этот обтекатель, мне такой обтекатель не нравится. Кому-то нравится, кто-то считает, что там вот поток воздуха сразу он это вот. Мне он не нравится, но он здесь стоит, на нем тоже там аэрография, никто его выбрасывать не будет. Вот, он будет продаваться вот как есть с этим мотоциклом. Вот, все. Что я могу еще сказать? Могу сказать, что все хорошо. Вот, впереди стоит 120-я резина, почти новая. Почти новая стоит 120-я резина. То есть широкая, с моей точки зрения, чем резина шире, тем лучше. Следов падения у мотоцикла я не вижу. Сзади стоит резина стандартная, но тоже очень живая, вот, то есть не новая, но с очень зубастым протектором. Вот. Значит, после стояния, что вот я ему сделал? Масло, здесь как бы оно новое, но прошлогоднее, то есть свежим назвать его, наверное, нельзя, то есть прошлогоднее неоткатанное масло. Человек поменял в конце сезона, и в этом сезоне человек не ездил. Задний тормоз был немножко закисший. Это нормальное явление после стояния для любого мотоцикла, для многих мотоциклов. Я его чуть-чуть разработал, и все стало хорошо. Аккумулятора здесь не было, аккумулятор я новый поставил сюда свой. Стоят здесь неродные поворотнички стоят. Может быть, эти останутся. Он, кстати, дал предыдущий хозяин еще, там, по-моему, 1 или 2 таких же самых. Мне они не очень нравятся, но просто лишь бы лепить я не буду. Родные поворотники на вот этих моделях мне нравятся еще меньше. Они такие здоровые, вот, торчат во все стороны, там на 20 сантиметров, поэтому при любой возможности я их убираю. Что еще? Сзади стоит новый комплект цепь и звезды. Цепь и звезды стоят новые, то есть буквально на них еще смазки как таковой нету. Вот. Это вот так в Германии продают мотоциклы. Бак не ржавый. Я перед тем, как заводить, залил сюда специальное средство, которое вот, ну, прочищает топливную систему. Вот, она весьма полезная штука, стоит недорого, но как бы сразу становится стабильная работа. Вот. У карбюратора свечи посмотрел, в хорошем состоянии, вилка, нигде нету ни потертостей, ни потеков, ничего. Вот я как бы коротко рассказал про вот этот мотоцикл. С моей точки зрения, зеркала, да, стоят не родные, вот, но как бы, ну, не дешевые зеркала, то есть это из качественных зеркал. Вот, из качественных вот, зеркал. Вот так. Я уже, по-моему, говорил, что следов падения у мотоцикла этого нету. Вот, у мотоцикла следов падения нету. То есть ездили на нем очень бережно. Вот я его буду выставлять сейчас в продажу. Сейчас это видео снимается, я пока в Германии нахожусь, но он будет завозиться на Украину, полностью оформляться. Вот, и цена его будет там порядка 2000, вот, может быть там чуть больше. Вот, если я там дуги на него еще поставлю, а может и не поставлю. Вот, может вы сами поставите. Вот, примерно вот так вот. Я этот мотоцикл рекомендую для начинающих. Вот. Для тех, кто росточка среднего и ниже. Вот у меня 1,76 м,
те, кто чуть ниже ростом, они себя будут чувствовать на этом мотоцикле замечательно. Вот. В городском режиме он очень хорош. Для недальних поездок он достаточен. Вот. Он достаточно мощный, достаточно экономичный и очень неприхотливый этот мотоцикл. Вот. Очень неприхотливый. Вот. То есть, если вам надо как бы первый мотоцикл, с которым вы будете дальше расти куда-то, то вот это вот то, что надо. Если девушка нормальной комплекции, средней, тоже вполне может начинать с такого мотоцикла. То есть, по моему глубокому убеждению, вот, никакие там китайцы извращенческие, там, вот, ничего, это все, когда вы покупаете, я уже буду называть вещи своими именами, вы просто жертва рекламы и недобросовестных советчиков. Я не знаю ни одного человека за 20 лет, вот, а ко мне очень много людей обращаются, можете мне поверить, который бы пересел вот, с японского мотоцикла на китайский. Я таких не знаю ни одного. Может быть, где-то люди такие водятся, но я таких людей не знаю. Наверное, это самый главный показатель. То есть все разговоры о том, что надо начинать там с чего-то, вы предыдущее видео смотрели, я коротко вот, осветил свое представление о мотоцикле для начинающих. Так вот этот мотоцикл я как бы рекомендую. Он крепкий достаточно. Вот, то есть он не боится вот таких вот падений, типа там взяли, уронили. Вот. Он очень легок в обслуживании. Все доступно у него. То есть не надо снимать бак, не надо там разбирать пол мотоцикла, если вам свечку надо выкрутить, вот, там, долезть куда-то, что немаловажно. То есть, когда человек начинает ездить, это я уже отвлекаюсь чуть-чуть в сторонку, ну так коротко. Для него очень важно, чтобы был позитив от общения с неизвестным. Мотоцикл выступает в роли неизвестного. Вот. И если человек постоянно сталкивается с какими-то проблемами, это он не может открутить, для этого нужен какой-то специальный инструмент, вот. Это как бы непонятно там для среднего ума, то как бы индекс удовольствия, он снижается. Вот. То есть наслаиваются какие-то проблемы, помноженные на неумение, там, отсутствие опыта. Здесь все это нивелируется простотой этой модели. Нивелируется простотой, их очень много, цены на них, цены на любые там пластмасски на него очень доступные. То есть вот такие вот задние пластмасски стоят копейки. Там, ну, все, то, что может пострадать от неосторожности. Все стоит ерунду, то есть это не омрачит вас, там, ваш кошелек. Итак, я попытался вам рассказать про мотоцикл Suzuki GS500E. Вот в общем про модель и конкретно про вот этот мотоцикл. Так вот забавно раскрашенный. Тут такой немножко некрофильской тематикой такой. Вот проволоки, так все. Вот, очень трагично, но со вкусом, но со вкусом, я прямо скажу. Все, на этом я закончу, чтобы не затягивать. Всем всего доброго. Я Дима Талиб, Мотодвор, моторазборка, вот, город Одесса.